Встречаем на льду участников первой группы. Ева Хмелькова, Владислав Антонышев, Москва. Дарья Андреева, Александр Акимов, Санкт-Петербург. Анна Москалева, Артем Радзянов, Санкт-Петербург. Таисия Щербинина, Артем Петров, Пермский край. Разрешена разминка. На финишную прямую вышел турнир серии Гран-при России по фигурному катанию, который проходит в Омске. Это 5-й заключительный этап для взрослых. И в парном катании сейчас дуэты будут исполнять свои произвольные программы. Ну, так уж получилось, что сегодня такая невероятная феерия была и в одиночном катании, даже в танцах было невероятно интересно. Смогут ли пары поддержать этот ритм, интересуюсь я у Максима Тронькова. Ну, прежде всего, хочу всех поприветствовать. Здравствуйте. Действительно, сегодня те, кто весь день смотрит фигурное катание, как и мы, наверное, сегодня зря день точно не провели, потому что действительно классно катался. И Петя Гуменник с невероятной суммой баллов закончилось его выступление. И девчонки наши, Дашу Садкову хочется поздравить. Тоже 2 четверных и чистейшая произвольная. Историческая для Питера медаль в танцах на льду. Золотая. И, конечно же, от пар мы ждем тоже стабильного, хорошего катания. Сегодня я уверен, что сильнейшая разминка спортивных пар тоже заставит нас гордиться вновь парным катанием в нашей стране. Насладиться увиденным. А сейчас у нас группа участников с 8 по 5 места после короткой программы. Таким сюрпризом здесь на заключительной строчке оказались Ева Хмелькова и Владислав Антонышев. Их тренер Алексей Тихонов находится у бортика. Это дебютанты взрослого сезона. Тренируются в Москве в школе Татьяны Навка. Дарья Андреева и Александр Акимов будут кататься вслед за ними. Это представляющий Санкт-Петербург и тренерскую группу Василия и Людмилы Великовых. 7-е место после короткой программы. Причем были они 7-ми и на этапе Гран-при в Красноярске. Василий Великов на ваших экранах. Тренер этого дуэта. Анна Москалева и Артем Радзянов. Это уже школа школа под руководством Тамары Москвиной, где они тренируются у Артура Минчука и Александра Смирнова. А Тамара Николаевна говорит, а я им только помогаю. Вот вы тренеры, и вы как хотите, так и работаете. Если нужна помощь, я всегда приду. Огромное количество поколения целые вырастила Тамара Николаевна, включая президента нашей Федерации фигурного катания Антона Тариэльевича Сихрулидзе, олимпийского чемпиона. Вместе с парой у бортика находится Николай Морошкин, их хореограф, а 4-ми кататься будут Таисия Щербинина и Артем Петров. Пермская группа Павла Слюсаренко. 16 лет, 21 год. И был у них такой замечательный старт в Красноярске. 2-е место, что могло даже показаться, что вот так вот все и будет теперь удачно. А лед он скользкий, и соревнования в Омске складываются более витиевато. Пермская группа на ваших экранах.
У нас на предыдущих турнирах были различные элементы ультра-си, тоже четверные, которые исполняли разные пары, разные элементы. Кто подкрутку четверную, кто выброс четверной. Стоит ли зрителям сегодня таких рекордов ожидать? Ну, я не думаю, что мы увидим четверные выбросы или четверные подкрутки сегодня. Во-первых, потому что на этом турнире нет Александра Байкова и Дмитрия Козловского, которые выполняют пока единственный выброс четверной сальхов. Подкрутку все-таки, когда ты выступаешь по взрослым, и это не очень целесообразно выполнять, потому что набрать 4-го уровня, выполнить все черты сложности для набора 4-го уровня очень сложно в четверной подкрутке. Скорее она будет уровня 2. Еще если какая-то ошибка будет допущена, еще и отминусована судьями. Поэтому терять на этом баллы абсолютно никто не хочет. И все катаются с тройной подкруткой, пытаясь именно тройную сделать 4-го уровня. Это гораздо дороже, чем четверная 2-го или 3-го. И, видимо, не легче. Овчинка выделки не стоит. Что легче сделать? Подкрутку четверную, но 1-го уровня или тройную, но 4-го? Я четверную подкрутку не делал, поэтому не могу судить. Но я думаю, что, конечно, тройную сделать легче. Даже на 4-й уровень? Ну, вообще, я не очень вижу большую сложность в том, чтобы сделать на 4-й уровень. Просто, вот у ребят, у некоторых не получается эти пресловутые у девочек шпагаты, которые не берут и ставят уровень 3. У нас с Татьяной такой проблемы не было, как и у моей пары Евгений Тарасов, Владимир Морозов. У них вообще эталонная подкрутка была. Ева Хмелькова и Владислав Антонышев открывают эти соревнования в произвольном катании. К сожалению, 8-е после короткой. Пожелаем удачи в программе под музыку из «Гладиатора».
Ева Хмелькова, Владислав Антонышев. Немножко перепугались мы такому падению, очень жесткому в этой программе. Аккуратнее, ребята. Да, к сожалению, Владислав Антонышев. бывает такое в фигурном катании. И очень неприятные падения тоже случаются. Главное, что без травм и все-таки насколько отважные в парах девчонки, когда после таких действительно неприятных ситуаций, неприятных падений встают и еще продолжают катать, делать сложнейшие поддержки. Ударил сильно, видно. Смотрит на руку. Пока интересно будет. Будет. Ну, Ридбергер можно было тащить. Как-то даже позабыла раскрыть. Это Алексей Тихонов считает, что нужно было тащить. Но я думаю, что это Ридбергера. он на выбросе говорит, прежде всего о выбросе, а не о прыжке, потому Да-да-да. что прыжок Ридбергер там было уже никуда не утащить. Была заявлена Там очень флип. сложная, да, комбинация из тройного флипа и 2 двойных акселей, но ошибка на первом прыжке, на флипе не позволила ребятам сделать... добавить еще 2 прыжка, 2 акселя, 2 спинные оборота. А к Ридбергеру уже тоже после падения, то есть потеряли каскад, очень много баллов. И видим, что падение еще и с выброса Ридбергера. Но очень интересное положение в поддержках. И, в принципе, Влад хорошо справляется, сильный, мощный партнер. И поддержки все сделаны на хорошем уровне. Может быть, на Ридбергер, когда они шли, как-то переключили, дальше хотели сделать комбинацию с ним. Из-за этого вот так-то он у них получается, этот Ридбергер. Элемент. Ну, я думаю, Сфокусировались что на Когда-нибудь том. чисто будет. Ждем. он не получился ни в короткой, ни в произвольной программе, этот элемент. Поэтому, может быть, не Тенденция. так хорошо готовы ребята. Ну, Владислав говорит, когда-нибудь будет чисто. Ждем. Окей. Ребята, мы вам верим и желаем вам удачи. Всем. Спасибо вам за вашу работу, а болельщикам за поддержку. На лед приглашают Группу Людмилы и Николая Великовых здесь представляют Дарья Андреева и Александр Акимов. 7-е после короткой программы, как и было в Красноярске. Проникновенное пение Джоша Гробана – основа для красивой произвольной программы. Sento nell'aria il profumo di te, piccoli sogni vissuti con me, ora lo so, non voglio perderti, quella dolcezza così senza età. La tua bellezza rivali non ha, il cuore mio vuole soltanto te, per te vivrò, l'amore vincerà, con te. Con te avrò 1000 giorni di felicità, 1000 notti
questo non finirà mai senza di te. Non voglio esistere per te vivrò. L'amore vincerà. Con te avrò 1000 giorni di felicità, 1000 notti di serenità. Farò quello che mi chiederai, andrò sempre dovunque tu andrai, darò tutto l'amore che ho per te. Non devo dirtelo ormai, già lo sai, che morirei senza di te. Per te vivrò, l'amore vincerà. Con te farò tutto quello che mi chiederai, andrò sempre dovunque tu andrai, darò tutto l'amore che ho Дарья Андреева, Александр Акимов. Надо сказать, что прокат не идеален. И есть вопросов много у Максима, у судей, у продвинутых зрителей в том числе. С другой стороны, спортсмены, видно, что отдаются этому катанию. Да, может быть, там нет такой замечательной хореографии, которая бы давала им насыщенную действительно программу, взаимоотношения, но она будет, они над этим работают. Да, конечно, и мы в ожидании, когда эта работа наконец будет доведена до идеала, потому что, ну, пока откровенно, не хочется никого обижать, но откровенно очень слабый прокат, и программа, в принципе, слабовато, скажем так, и по постановке, и по переходам, и еще когда ребята с элементами не справляются, то впечатление теряется. Знаешь, как расстроилась партнерша Даша? Значит, ей не все равно то, что происходит на льду. Да, Значит, что, начали может быть, что-то ребята идет с не так. подкрутки. В принципе, для себя второй уровень получили, как обычно. Тулуп, вот здесь ошибка касания руками. Одинарный аксель и потом двойной аксель вообще в разные стороны. Вот мы прям видим, партнерша наступает в одну сторону, партнер в другую. Сразу же огромное расстояние, еще и ошибка. Недокрученный сальхов и у партнерши, и степ-аут у партнера. Ну, то есть прыжковыми элементами совсем было все сегодня печально. Выброс флип здесь поборолась партнерша, а вот второй выброс Ридбергера там был совсем на две ноги, тоже даже попытки не было исполнить его на одну ногу, то есть вот мы смотрим и прямо на две ноги четкое приземление, то есть, видимо, сил уже не было. Здесь чуть не упал с поддержки, слава богу, что удержал, то есть опыта и силы хватило, чтобы все-таки не уронить партнершу, потому что это было бы, конечно, совсем страшно. Много ребята ошибались в своей произвольной программе. И по уровням тоже много потеряли.
Вот заключительное вращение 4-го уровня. Давай о хорошем. 156 баллов они получают по сумме двух программ, а это значит, что они сохраняют свою 7-ю позицию. Ученики Артура Минчука и Александра Смирнова из питерской школы Тамары Москвиной, Анна Москалева и Артем Радзянов. Ромео и Джульетта, как вы поняли по костюмам.
Дождались окончания музыки Анна Москалева и Артем Радзянов. Так получилось, что сорвали поддержку, и много времени высвободилось из-за этого в катании. Ну, тоже приходится констатировать большое количество срывов. Ну, в оправдании ребят хочу сказать, что, во-первых, это первый взрослый сезон, и как раз юниорское катание отличается, произвольная программа отличается наличием еще одной третьей поддержки. У юниоров их всего 2 в произвольной программе. И вот как раз ту третью поддержку уже в конце произвольной программы ребята не дотерпели и не вытянули. Получили только базовый уровень за нее, потому что только 1 оборот в ней был выполнен. А в целом программа оставила приятное впечатление, потому что не было серьезных срывов, не было допущено падений. Только 1 степ-аут на первом выбросе, а все остальное, в принципе, было более или менее сделано. И комбинация прыжков из тройного сальхова и двойного акселя. Вот она на наших экранах. Тройной сальхов и вслед за ним двойной аксель. Все четко на одну ногу. И подкрутка хорошего 3-го уровня. Тройной Ридбергер поборолись ребята, но тем не менее это сложный прыжок. В парном катании редко исполняется. Ребята это делают, и мы видим, что получают, в принципе, за это хорошие баллы. Вот это единственная грубая ошибка, потому что здесь выезда не было. Вот степ-аут хорошо, что удержала, не упала, но тем не менее вот не могу не отметить, что ошибка такая на координационном элементе присутствовала в этой программе. А вот этот выброс в конце программы, флип, был шикарно сделан. Высоченный, пролетный на одну ногу. Уже во второй половине программы тут я поаплодировал ребятам. И вот та самая сорванная поддержка в самом уже финале только базового уровня. Из-за ожидания музыки пришлось оставаться красивыми целых 10 секунд, застыв в этой трагической позе Ромео и Джульетты. За исполнение произвольной программы Анна Москалева, Артем Радзянов набирают 110,2. Они лидируют как в произвольной программе, так и в турнире после выступления 3 пар. Еще один молодой дуэт из пермской группы Павла Слюсаренко, серебряные призеры красноярского этапа Гран-при. Здесь лишь 5-е пока. Но произвольная не повод сдаваться. Пьедестал все еще в зоне досягаемости.
on the hurt you pride. I know that you've been through. You should give me a chance. This can't be the end. I'm still loving you. I'm still loving you. Ой, ну молодцы, ребята. Таисия Щербинина, Артем Петров. Надо сказать, что вот эта музыка Scorpions, она не, ну, в исполнении Егорова, она не в первый раз здесь звучит на этом льду. Я думаю, ну вот опять сейчас эта музыка, но они начали кататься и вовлекли, и здорово получилось. Да, действительно, произвольная программа у ребят удалась. И сегодня здорово катались, чистейший прокат. И уже были они серебряными призерами своего первого этапа. Вчера ошибка грубейшая на прыжке, на тройном сальхове не позволила ребятам оказаться в сильнейшей второй разминке. Но я уверен, что сейчас они должны подняться с таким катанием в турнирной таблице, потому что все было выполнено и хорошо было сделано по уровням сложности элементов. Все поддержки 4-го уровня, вращение 4-го уровня, только вот Тодос 3-го, но тем не менее. Это поработано. Хвалит Павел Сусаренко своих воспитанников, говорит, что вот это поработали, это молодцы. Потому что сегодня действительно прокат у ребят удался. И гораздо легче они выглядели сегодня, чем на первом своем этапе. То есть видно, что поработали и над физической формой в том числе, потому что тяжело поддержки давались, особенно последние, на первом их этапе, а здесь все уверенно было сделано. Шикарные выбросы, и Ридбергер, и флип были сделаны на одну ногу с хорошим выездом, с хорошим выкатом. Вот выброс флип. Уже во второй половине программы видим, как Эмоция. заулыбалась Таисия, потому что все сделала сегодня по высшему классу. Тоже ведь вчерашние юниоры. Ну, вон на каком уровне зашли в сезон. Всем привет. Интересно, для какого места в этом турнире им хватит этих очень неплохих баллов. Без малого 200 баллов они набирают. Хорошая заявка на следующую группу, которая выйдет прямо сейчас. Встречаем на льду участников второй группы. Валерия Хадыкина, Даниил Бутенко, Москва. Анастасия Мухартова, Дмитрий Евгеньев, Москва. Екатерина Чекмарева, Матвей Янченков, Пермский край. Анастасия Мишина, Александр Галямов, Санкт-Петербург. Разрешена разминка. Следующая группа участников на льду — это уже сильнейшие спортсмены, ну и те, кого мы, может быть, не ожидали увидеть в сильнейшей группе.
Но, тем не менее, они катались очень чисто в короткой программе, удивили нас по-хорошему и заняли законное место в второй разминке. Но тем плотнее будут соревнования, тем интереснее будет их исход. Конечно, во главе угла вопрос, как восстанавливаются лидеры нашего парного катания. Но начнут кататься под музыку Вивальди, Валерия Хадыкина, Даниил Бутенко. Так здорово они вчера сделали программу на музыку из «Ведьмака», что даже было неожиданно. И это при том, что мы второй раз видели эту пару. Но вот как-то вчера эта программа прям заиграла. То есть нужен же не только костюм и какие-то наметки, хореография, а нужно чистое и эмоциональное исполнение, которого мы вчера как раз и дождались. Тренируются они в группе Нины Мозер у Виктории Шляховой на ваших экранах и Рамиля Мехдиева. Анастасия Мухартова, Дмитрий Евгеньев. Еще одна пара Алексея Тихонова и Марии Петровой. В таких узнаваемых костюмах они выступают в этом сезоне. Живописных. Ребята очень думающие, любят творить, любят как-то развивать кругозор. Тренеры говорят, что прям постоянно задают какие-то вопросы, иногда даже спорят. Ну, в общем, делают жизнь интереснее вокруг себя. Рядом со Станиславом Захаровым стоит Алексей Тихонов. Станислав — тренер школы «Наши надежды», где работает вместе со Светланой Соколовской. И это два чемпиона мира. Только один в парном катании в юниорском, это Станислав Захаров, и чемпион мира Алексей Тихонов. Так что два чемпиона мира с ребятами. Да, крутая команда. Совершенно мощнейшим образом накануне катались Екатерина Чекмарева и Матвей Янченков. Еще одна пермская пара. Они 5 лет уже тренируются со Слюсаренко и Закроевым. Ну и Янченкова Матвея называют чуть ли не сильнейшим парником вообще в мире. Вот как бы ты прокомментировал такое сообщение? Я хотел вызвать у тебя удивление на лице просто, чтобы ты прокомментировал. Ну, для того, чтобы стать сильнейшим парником Надо в выиграть мире, нужно чемпионат мира. Да, выиграть чемпионат мира. Все-таки чемпион мира здесь, помимо тех, что за бортиком, еще Александр Галямов. Вот, поэтому Матвею я желаю стать. Может, перспективный? Очень, Да? очень. Один из лучших парников в мире, 100%. В России Надежный, тоже, крепкий, да, мощный. 100%, но не надо пока уж так перехваливать молодых талантов, потому что могут звезд с неба не хватавшие нос задрать. Пусть Логично. тренируются, работают. Ну, Когда просто нас допустят, мне едут на чемпионат мира и обязательно его выигрывают. Мне нравится, когда ты спокойно смотришь на катание парников, а не зажмуриваешься каждый раз во время поддержек, переживая за партнерш. И я так обратил внимание, что когда Матвей в деле, ты всегда смотришь на них и глаз не отводишь. Ну, мне действительно импонирует эта пара. И когда ребята еще были юниорами, совсем юными спортсменами, мы вместе работали на одном льду, тренировались с Евгением Тарасовым и Владимиром Морозовым, потому что Павел Слюсаренко тоже огромный вклад внес в подготовку этой пары к Олимпийским играм. И мы вместе работали целый сезон, и я помогал как раз вот молодым парам, а Паша помогал мне с моей парой. И поэтому у меня к ребятам особые, конечно, чувства, потому что с самого детства их знаю. Какую-то, может быть, капельку привнес в их катание чего-то. И, конечно, всегда за них переживаю, болею и горжусь, что они выросли в такой классный дуэт. Ну а завершат эту группу своим катанием Анастасия Мишина и Александр Галямов, которых, безусловно, все
много раз уже упоминали в срезе этого турнира, да и предыдущего. Как, что, готовы, не готовы, в каком состоянии, всем очень интересно. Конечно, пристальное внимание для них не в новинку. Спортсмены привыкли, ну а нас, болельщиков, не удержать. Ну вот, Александр ведь тоже, как и ты, болельщик «Зенита». Вы в футбол играете, Саша, нет? Ну, мы в разных что? городах проживаем. Ну Но когда ребята были на сборах в Сочи, собирались там тоже вся местная молодежь и не молодежь, и тренерские составы. И мы, да, собирались, играли в футбол. Саша очень хорошо это умеет делать. Лучше, чем ты? Конечно. Вот этот день Я уже сегодня. старенький футболист, а он молодой. Максим Троньков сказал, что кто-то что-то умеет делать лучше, чем он. Ничего себе. Ты лучше, чем я комментируешь. Неправда, Максим. Каждый Ладно, должен заниматься шучу. своим делом. Ну, здорово, что вы вместе такие футбольные болельщики. Круто. Желаю удачи и в этом тоже, Саша. Даниил Бутенко, Москва. На льду Валерия Хадыкина и Даниил Бутенко. Очень славно они выступили в короткой программе, благодаря чему попали в разминку сильнейших. И 100% угадали тогда с образами программы. А вот сейчас включат времена года. Старый новый Вивальди.
Валерия Хадыкина, Даниил Бутенко. Всего полгода вместе спортсмены катаются. Ну и, наверное, пока еще не готовы на длинные дистанции. Это я имею в виду на одном турнире, чтобы и короткую вытянуть в блестящей манере, и произвольную. Хотя, конечно, они все равно очень симпатичная пара. Да, хороший получился дуэт. Дуэт сложился. И дуэт прекрасно выполнил свой прыжковый набор. Тоже не самый простой. И тройной Ридбергер, и тройной тулуп ребята исполнили в своей произвольной программе. К сожалению, только одна такая грубая ошибка перечеркивает все наши восторги. Конечно, падение с выброса Ридбергер в самом конце программы, оно немножко смазало впечатление. Ну, кстати, он был такой высокий, они вот здесь вот рядом с нами прыгали. Даже показалось, что он слишком в высоту пошел, нежели в Ну, пролет. немножко, может быть, по скорости, да, просели к концу программы. Все-таки Вивальди такая музыка, которая требует большей скорости в исполнении элементов и переходов. Так аккуратненько ребята сегодня катались. Но в том числе они не досчитываются баллов на своей комбинации. Ридбергер, Ойлер, Сальхов сделали двойной. Недокрут еще очень сильный. Но это недокрут на Ойлере, что самое такое Да. смешное. То есть это как одинарный Ридбергер примерно по сложности выполнения. Вот. Но, тем не менее, очень близко ребята друг к другу его исполняли. Это прям перед нами, перед нашим комментаторским местом происходило. И практически столкнулись во время исполнения Ойлера. Поэтому так подзажались, и это вылезла эта ошибка. Причем две галочки получается. То есть это один оборот не докрутили на полоборота получается. Ну да. То есть, ну, такой Опаздываем. Всем привет. казус небольшой случился. Но удержать свою позицию после довольно ловкого катания Таисии Щербинина и Артема Петрова ребятам не удается. Они вторые и по произвольному катанию, и по сумме баллов. Щербинин и Петров пока лидируют, а впереди еще 3 пары. На лед приглашаются Анастасия Мухартова. Анастасия Мухартова и Дмитрий Евгеньев в этом сезоне, погруженные в творчество, концептуальная программа, костюмы. Очень красиво и содержательно. Ребята очень думающие, серьезно подходят к процессу. Ну и пусть им сопутствует удача, потому что это всегда вишенка на торте изнурительного труда. Программа посвящена, как вы поняли, Ван Гогу.
Мощно. Анастасия Мухартова, Дмитрий Евгеньев. Кричали тренеры: давай, давай, вперед, вперед. Да и не только тренеры, даже я в конце, после последней поддержки, Когда они прям перед нами здесь проезжали, тоже Димик сказал: давай, давай, работай, работай, потому что действительно рабочий очень получился этот прокат. С небольшой ошибочкой на тройном тулупе у Димы. Но, тем не менее, молодцы, держали эту программу. Очень хотели они эту медаль. И только судьи сейчас решат, останется ли она у них в кармане, у них на шее. Малая медаль в короткой программе не вручается на наших соревнованиях, но виртуально она есть. Видели мы и более уверенное катание этих ребят, но сегодня в борьбе. Сегодня в борьбе. Доработали свою произвольную программу. Это не фигурное катание. Это борьбовое катание. Вот и сами ребята говорят, что это борьбовое катание, а не фигурное. Хорошее выражение. Интересно, в какой момент он его придумал, когда он ехал, на каком элементе. Я думаю, последняя поддержка точно была в борьбе с самим собой. Вот здесь вывалился немножко. Хорошо, что не задел второй ногой, сделал двукратную тройку. И тройной сальхов, и 2 двойных акселя были выполнены хорошо. Да, в таком образе катаются ребята очень, ну, для нас, для простых смертных, выглядело как на одном дыхании. Это все катание, да, и много каких-то интересных решений. И этот прыжковый элемент в начале, ну, тулуп совершенно не выбил из равновесия. Наращивали. Ну да, тренеры видели, что надо в конце еще больше двигаться вперед, чтобы успеть докрутить в том числе и Тодос, который у них, кстати, 4-го уровня, и заключительное вращение тоже 4-го уровня. Да, ребята сегодня смотрелись, может быть, чуть хуже, чем Щербинин и Петров, но хватит ли им запаса после короткой программы для того, чтобы удержаться в тройке, мы сейчас увидим. Больше около 129 баллов нужно набирать, чтобы Сергей удержать Валентинович, первую позицию. Лилия Николаевна, Рома, Алексей. Мама, папа, Мария. Даша. Произвольной программы Анастасия Мухартова. Тютелька в тютельку. 130 баллов. Это 2-е место по произвольной программе. Но по сумме баллов, да, они опережают на 45 сотых своих соперников Щербинину и Петровой. И снова с медалями на 2 этапах Гран-при подряд. Молодцы. С учетом короткой, говорит Алексей. Да, с учетом всего, все-таки ребята молодцы. Свое дело сделали. Бронзовые призеры чемпионата России Екатерина Чекмарева и Матвей Янченков. Очень мощные. Без преувеличения международного уровня. В произвольной программе Кристиан Рейндл и Люси Парадис совместно с Powerhouse. Мрак. Примерно так переводится название трека. Ну вот любят они, конечно, нагнать атмосферы.
И под аплодисменты вращением 4-го уровня завершают свою программу. Очень эмоционально, очень ярко эти два блестящих спортсмена. Екатерина Чекмарева, Матвей Янченков. Браво, браво, ребята. Вот теперь официально с возвращением. Именно такого катания мы ждали от этой пары. И она не просто перспективная пара, это уже состоявшийся взрослый дуэт, способный на очень и очень многое. И я думаю, что нашим лидерам на чемпионате России будет не так-то просто между собой разбираться. Как будто бы появилась пара, которая может и вмешаться в эту борьбу. Так как катались ребята сегодня, все вполне возможно. Шикарный прокат. Сложнейшие элементы, очень много интересных находок и в поддержках, и в переходах. Классная, мощная программа. На скорости, на невероятной ребята катались. И к концу программы как будто бы вообще не устали. Огромные молодцы. Темп сумасшедший. Обычно бывает заключительное вращение такое медленно, а у ребят прям пух. Никогда не сомневаюсь. Никогда. Все может. Все можете, говорит тренер. Это чистая правда. Несмотря на то, что на довольно большом расстоянии делали прыжок, так все равно получили хорошие плюсовые баллы от судей. Ну, потому что он был выполнен в ритме, в едином и с четким выездом, с красивым, с долгим выездом. Показали ребята, выполнено. Вот здесь немножко горохом тулуп. Мы говорим горохом, когда немножко в разнотемп. Так, да. Сначала один прыгает, а потом второй. Вот как горошинки, если бросить, они в разные Поэтому стороны здесь скакивают. сразу меньше Да, плюсов, здесь всего сразу же 0,25. меньше плюсов, да. Но, тем не менее, элемент сделан, и сделан здорово. И все очень музыкально. Вся программа со всеми элементами. Да, поставлена посмотрите, какие музыкально. интересные находки. Не все танцоры могут сделать такие поддержки. Вообще публика реагировала на все их хореографические находки, не только на ключевые элементы. Выход интересный из поддержки верхней. Сразу же во вращение на одной ноге. Да, и публика тут И же взорвалась. Да. Кайф. Ребята испытывают кайф от того, что они делают. Они катаются, и зрителя не обманешь. Поэтому зритель чувствует эту подачу, чувствует эту энергию, которая исходит от спортсменов, Всем привет, даже привет, сидя привет. на самых верхних ярусах. Всем привет, кто за нас болел. Спасибо. Конечно, Мама, абсолютно очевидно, что они Всех сейчас люблю, Полечка. сохраняют свою Включаю очень позицию скоро приеду. и, относительно Мухартова и Евгеньева. Но вот интересно, насколько большая будет сумма баллов, чтобы За исполнение произвольной закинуть программы удочку Екатерина Чекмарева, на Матвей Янченков раненого набирают льва. 144,61 балла. Сумма за две программы 220. На 20 баллов опережают они ближайших преследователей по сумме двух программ. Место. А мы ждем выступления Анастасии Мишиной, Александра Галямова. На лед приглашаются Призеры Олимпийских Анастасия игр, Мишина, чемпионы мира, Европы, трехкратные чемпионы России. Элвис Пресли. If you're looking for trouble, you came to the right place. If you're looking for trouble, just look right in my face. I was born standing up and talking back.
My daddy was a green-eyed mountain jack because I'm evil. My middle name is Willie. Well, I'm evil. So don't you mess around with me. I never looked for trouble, but I never ran. I don't take no orders, no kind of man. I'm only made out of flesh, blood, and bone. But if you're gonna start a rumble, don't you try it all alone, because I'm evil. My little name is Willie. Well, I'm evil. So don't you mess around with me. Yeah. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit. You ain't no friend of mine. Благодарная омская публика аплодирует самым титулованным спортсменам этого соревнования Анастасии Мишиной и Александру Галямову. Практически все сделано ими на максимум того, что они могли сегодня, кроме вот этой единственной поддержки. Анастасия Что это за поддержка и почему именно она не Дорогая прошла? поддержка пятой группы. И много, порядка там 8 баллов, учитывая GUI, теряют ребята на этом элементе. Отрыв в короткой программе был незначительный. И могу сказать только, что гораздо лучше, чем на прошлом турнире. То есть видно, что ребята уже выкатывают эту произвольную программу, но опять не получился элемент. И эта же поддержка была сорвана на контрольных прокатах. Также была довольно тяжело выполнена на этапе в Казани. И, видимо, вот есть какая-то сложность именно с лассом. Я не знаю. Здесь давайте пойдет.
Тамара Николаевна, как проверенный разведчик, никогда лишнего не скажет на камеру. If you're looking for trouble, just look right in my face. I was born standing up. Каскад был выполнен стартовый хорошо. Тройной сальхов, 2 двойных акселя 4-го уровня. Подкрутка 3-го уровня. Еще и недокрут находит на одном из акселей у ребят. Судьи. Ой-ой-ой, сколько же сейчас могут потерять они. Подкрутка уровень 3. Хотя вот... Что здесь? Можешь объяснить, здесь как это техническая ошибка. случается? Это сложный заход с кораблика, да, но тут немножко надо технику почистить, как мне кажется. Но она Просто просто так не делается. разболталась из-за, я имею в виду техника, из-за Я не хочу малого вдаваться количества в тренировок. технические моменты, потому что Нам интересно, все-таки Максим, есть... кто кроме тебя может это ребят объяснить? Есть Они же не тренерский скажут штаб нам Василий. ничего. И я его очень уважаю. Ты И Тамару комментатор. Николаевну Москвину, и Артура Ты же не Мищука. оскорбляешь, что Вмешиваться ребята- в работу Хорошо. тренеров я не буду публично. Не надо вмешиваться. Позвоню я пытаюсь Артуру понять, Леонидовичу и пытаюсь в понять, личной вот, беседе скажу, что как нужно такое поправить. происходит. То есть просто, Просто недостаток техническая ошибка. физической Нет. формы или вот технической. Здесь дело не в форме. Это элемент, первая поддержка в программе. Саша опытный парень. Просто иногда чуть-чуть, как и музыкальный инструмент, нужно настраивать элементы. И в поддержке Ласса есть один технический момент, который упущен, скажем так. Ну вот, это я и хотел услышать. А что за момент, видимо, останется секретом. Ладно, Максим, все понятно. Ну, мы, правда, очень переживаем за ребят. Желаем им быстрейшего восстановления. Когда мы тут с Ягудиным и Калидой обсуждали, что такое месяц до чемпионата России, то было сказано, что за месяц можно не только форму набрать, но и потом потерять и опять набрать. И мы желаем им ближайшего возвращения. Они третьи по произвольной программе, но по сумме на втором месте. На 10 баллов отстают от Чекмарева и Янченкова, и на 10 баллов опережает Мухартову и Евгеньева. Поздравляем, поздравляем всех участников этого турнира, всех тех, кто на пьедестале, и, конечно же, вот этих прекрасных ребят-чемпионов. Ну, это абсолютно чистая победа, да. Еще раз, Лев раненый, но они катались так, что они могли бы составить конкуренцию любой паре, которая бы сейчас здесь рядом с ними оказалась. Большие молодцы. Поздравляем весь тренерский штаб и всех-всех-всех. Результат на ваших экранах, а через мгновение уже Максим набросится с радостными вопросами на чемпионов, на Екатерину и, как он его по-отечески называет, Мотю. Вообще, с Максимом Троньковым, конечно, одно удовольствие комментировать соревнования. Он настолько неравнодушен к тому, что происходит. Ну, все неравнодушны, но вот Максим такое впечатление, что он за каждую переживает прям вот собственной кровью. Итак, Максим Троньков, Евгения Медведева. Интервью. Завершились эти длинные выходные в Омске, а вместе с выходными завершилась наша серия Гран-при России по фигурному катанию на коньках. И завершили ее прекрасным катанием, яркой вспышкой, влетев на первую ступень пьедестала почета, обыграв не кого-нибудь, а непобедимых Мишину и Галямова, Екатерина Чекмарева, Матвей Янченко. Ребят, рассказывайте, как вам удалось провести такую хорошую работу после этапа своего первого, где не все получилось, и сегодня так блестяще откатали произвол? Ну, на первом этапе мы очень плохо откатали. И как только приехали, сразу же была сильная мотивация что-то работать, что-то делать. И с самого первого дня начали работать, улучшать все ошибки, которые допустили в Красноярске. После Красноярска мы сильно набрали форму. И такое ощущение, что нам нужно было такое выступление в Красноярске. Оно нам дало реально мотивацию и сил, чтобы работать, не покладая рук и добиваться результатов. Несмотря на золото, что-то вы какие-то невеселые, ребята. Вот вы мне, конечно, за кадром сказали, что вы сдержанные. По какой причине? Можно радоваться, можно ликовать. Отличное катание, золото. Почему такие сдержанные эмоции?
Как говорит Мотя, у меня лицо такое. У них лицо такое, потому что теперь же чемпионат России, следующий старт, а аппетит приходит во время еды. Ребята, и уже есть бронза чемпионатов России. В прошлом году они отдохнули, дали другим повыигрывать. И сейчас, как я понимаю, планы самые грандиозные. Да, не будем забавлять оборот на тренировках. Очень рады, что выиграли, несмотря на наше лицо. Я просто немножко в шоке и устал после произвольной. Потому что тяжело все равно ехалось. На тренировках легче едется. Хотя обычно наоборот. И вот как-то так. Это золото перед чемпионатом России вам добавляет уверенности или все-таки ответственности больше? Ну вот смотря с какой стороны посмотреть. С одной уверенности, а с другой нельзя расслабляться. У нас такое впервые, что радует. И посмотрим, что будет. Пока что не знаю, пока что мало времени прошло. Какое такое? Такое прекрасное катание? Да не впервые. Ты просто, Такое наверное, подзабыл, прекрасное как катание, ты катался до Катиной травмы. И, в принципе, сегодня я в своих комментариях поздравил вас с возвращением. Именно сегодня. Я сказал, вот сегодня я ребят хочу поздравить с возвращением, потому что до этого это были еще не Чекмарева и Янченко. А вот сегодня, вот я их поздравляю. Вот ребята вернулись, и немножко я предвосхитил развязку спортивных пар. Я сказал, что на чемпионате России нашим лидирующим дуэтом будет не так-то просто только между собойчик опять разыграть, потому что появилась очень классная молодая пара. Но чуть-чуть я, скажем так, отложил это на чемпионат России. Это произошло уже здесь, в Омске. Что для вас победа, наверное, прежде всего над, Мишин и Галямов — это флагманы парного катания последних лет. И что для вас значит эта победа? Ну, скорее, что это возможно. Что все возможно? Раньше это казалось вообще какой-то за гранью возможности, потому что очень редко кто обходил вот топ-3 пары раньше вот было. Очень редко кто обходил. А сейчас все возможно. И как будто в вашем случае нельзя списать на Сашину травму, потому что у тебя тоже был трудный прошлый год, когда ты пропустил вообще все соревнования. То есть, в принципе, и ребята готовились скомканно к этому сезону. Ну и у вас тоже довольно долгий путь был восстановления и возвращения на этот лед. Поэтому в вашем случае как будто бы все честно. Еще хочу поблагодарить и поздравить Катю. Тоже с возвращением публично. Потому что это была не только травма, еще очень много было жизненных обстоятельств. И Катя просто герой сегодня. И вообще, в принципе, на тренировках я сегодня ей очень горд. Но получается, что в прошлом сезоне ты тренировался один. Вот как вообще вы переживали травму? Вы все равно пара. Как тренироваться-то раздельно, если одно звено из двух выпадает из тренировочного процесса? Вот у вас как это происходило? Я находил другие увлечения, правильно. Катя говорит, что в бильярде тренировался. А так и после травмы я часто к ней приезжал, поддерживал, как мог. Разговаривали с ней часто. Ну и сам тренировался. И ждать обещал. Дождался. Дождался, да. И прыжки поддерживал, и физическую форму поддерживал. Не так, конечно, как соревновательный сезон, но все же поддерживал. Ой, я знаю, что спортсмены не любят этот вопрос, сама такая была, но все-таки хочется спросить, после сегодняшнего золота, вот ваш аппетит на чемпионат России, возможно, у вас есть какая-то цель, попасть на пьедестал, выполнить еще более сложный контент, вот поделитесь вашим планом на, по сути, главный старт сезона предстоящий. Усложнять контент, наверное, не будем. А так, для нас главный чистый прокат. Если чисто катать, то все будет. И это правильный ответ. Я, Моть, еще хотел спросить. Вот ты целый сезон, да, тренируешься один на льду? Понятно, прыжки поддерживаешь, вращение, еще что-то. Но как парный элемент тренировать? Плюс еще Катя выросла. Это заметно. Это уже не маленькая, это Катюша Чекмарева, это уже Екатерина прямо на льду, понимаешь? А у тебя не только поддержки или там парные элементы, я вчера это тоже в комментариях отмечал, куда-то не ушли, не стали хуже, а как будто даже стали лучше и креативнее, особенно поддержки. Как ты тренировал именно вот силовые элементы целый год? Ну, вот так вот пропустили целый сезон, вы говорите. Но мы же не катались целый сезон. Ну, не катались. Имею в виду, не выступали, да, на тренировки ходили.
Я очень быстро достаточно восстановилась после вот этой вот травмы. Хотя мне говорили дольше сидеть, но у нас было так, что я с гипсом прихожу сначала на лед ко всем, потом что-то хромая, но с костылями прихожу, а потом раз, я уже на льду в коньках. Это как бы достаточно быстро, но понятно, что не в полную силу все делала. Ну, то есть, наоборот, у вас было время как раз на придумывать этих элементов, этих поддержек, пока ты там не можешь делать выбросы и прыжки. Ну, плюс-минус, да. Если не изменять память, то я катался 1-4 или 5 месяцев максимум. Всего-то, что Это там, много. полгода Это просто много, один но- покатался. Но это не со мной было. С тобой, 4-5 месяцев один ты катался? да. Ну, может, не значит, изменяет память. Но суть не в этом. Суть в том, что я хотел сказать, что основная работа была проведена в межсезонье, в летом. На сборах мы пахали, отдавали всех себя на стадионе, на этих круговых, несчастных для нас. И вот это дает результат с межсезонья, и вот сейчас мы тоже набираем форму в течение сезона. Ну, я как тренер, наверное, поясню, что такое круговые. Это круговая тренировка. Есть у нас такой циклический момент, что бегаем мы по стадиону по кругу, и каждые 100 метров делаем парные элементы в серии. Да, все верно. Все объяснил правильно? Да. Я сейчас резко вспомнила, что как-то пришла на тренировку к парникам. У одного мальчика не было партнерши, она то ли болела, то ли травмирована, то ли у него в принципе не было партнерши. И он в поддержке поднимал машинную шину. И я вообще не поняла, что это за такой перформанс. Вот что-то такое делал наверняка же, чтобы поддержки не уходили. Ну, только если в начале карьеры своей. Я делал тодосы с шиной небольшой, которую в руку можно одну взять. Кидал наверх шину от легковой машины. Да. На подкруте я заходил, Ну, не от разгонялся. трактора точно. Точно не от трактора. Да. Разгонялся и кидал его в подкрут. Следил, чтобы он четко надо мной вылетал. Да, есть такие тоже тренировки, и не только с шиной, еще боксерскую грушу можно использовать для этого. Или даже куклу. У борцов есть специальная такая кукла, с которой они прием отрабатывают. С ней тоже можно там чуть-чуть подкачивать молодого партнера. Конечно, впоследствии, когда ты уже умеешь делать элементы, и у тебя есть партнерша, ты делаешь это все вместе с ней. Вопросов у меня больше к вам нет. Только поздравления, только тоже. восторги. Вы огромные молодцы. Готовьтесь к награждениям. Сейчас самое приятное. Все же, что есть в спорте, это медали. Что еще может быть приятнее? Тем более, когда они золотые. Спасибо большое. Поздравляем. Жень, Максим, спасибо. Ну что ж, наша серия Гран-при России подошла к концу. Теперь уже официально я объявляю ее закрытой. Осталось только посмотреть награждение наших ребят. Мы с Евгенией выдыхаем. Мы отработали и прощаемся с вами с чувством выполненного долга. А вы продолжайте любить фигурное катание, так как вы это делаете. Смотрите, приходите на ледовые арены, поддерживайте наших спортсменов. И самое главное, смотрите фигурное катание на Первом канале. Спасибо, что были с нами. До скорых встреч.